Слава Господу! Слава. Благодарю Господа! И спасибо, Паша как раз напомнил нам одно место из Писания, где Господь с благодарностью преломил хлеб, подал своим ученикам. Это все было на вечере, он подал им, сказал, что это есть тело мое за вас ломимое. Также и чашу после вечери он подал ей им и сказал, что это кровного завета, которая проливается за вас оставление оставлению грехов. Вот. И сейчас нас настало время э, воспоминания цены нашей цены с вами, цены жизни, цены будущего, которую нам подарил наш Господь. Э, жизнь, жизнь вечную. И я зачитаю нам известный всем для нас отрывок из Коринфян 1, 1 Коринфян 11 главы с 23 стиха. Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, которую предан был, взял хлеб, и его сблагодарил, преломил и сказал, «Примите, идите, сие есть тело мое, за вас ломимое, сие творите в мое воспоминание». Также и чашу после вечери, и сказал, «Сия чаша есть новый завет моей крови, сие творите, когда только будете пить мое воспоминание». И что мы вспоминаем в этот момент? Мы вспоминаем э, то время, что Господь Иисус, когда нас спасал, как Он страдал за нас. Вот. Что Он свой, ценой своей жизни подарил нам жизнь вечную, страдая на этом кресте за нас. И Он, спасая нас, э, показывал нам э, и доказывал нам свою любовь. Ибо есть отрывок, также известный нам всем, в том, что «Ибо Бог так полюбил мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий у Него не погиб, но имел жизнь вечную». И это очень важно, что Господь нас, Бог так полюбил, что отдал Своего Сына для спасения. И Он это показал и доказал нам. Ведь Он есть Господь и есть наш Спаситель. И мы, вспоминая такие события, должны помнить, что Грех по-прежнему он действует, и Бог, страдая на этом Христе, Он э, показал нам, что этот грех что за грех смерть. И что этот грех э, действует на человечество, и Он убивает всех тех, кто грешит, кто еще не с Господом. Что эти люди идут э, в проклятие, в смерть, в ад, в разрушающий э, их жизнь. Вот. А также Он, воскреся, из мертвых показал, что есть жизнь вечная и что я вас люблю, что я за вас пострадал, и что умертвите грех, уничтожьте его, и воскресните во Христе Иисусе, и обретите жизнь вечную. И вот на этом мы знаем цену этому всему, и на этом мы обратимся к Господу с благодарностью в молитве за то, что Он для нас сделал. Боже, слава тебе, Боже, и хвала за ту милость, Господь, и любовь, которую Ты, Боже, для нас дал. За это спасение, Господь, на этом Христе. За то, что Ты показал нам, Господь, что нам нужно, Господь, избавляться от всякого греха, Господь. За то, что Ты показал, что Ты нас спас. За то, что Ты доказал и показал нам свою любовь, Господь. І призвав нас, Господь, в єдинство, в любов Боже. Ми благодарим Тебе, Господь, за те, що Ти, Господь, страдає, Господь, подарив нам життя вічне. І ми, Господь, вспоминаем, Господь, Твої страдання з благодарністю, Господь. ми здаємо Тебе славу и хвалу і благодарність вічної жизни, Господь. Вся слава Тебе і хвала. Ім'я Ісуса Христа. Амінь.